Да, сегодня мы обсудим какие-то интересные темы. Чем вы увлекаетесь, Иван? В последнее время... Что? Это мапки. Ебать, Славик, беги, блядь! Ебать, что это? Ебануться! Прикинь, стрим смотрит и слышит эту тему. Тише, тише. Ты помнишь код 73503, что-то такое, блядь? Помогите с кодом, нахуй, от бомбы, блядь. Какой код от бомбы? Сейчас. Сейчас веду. Быстрей, быстрей! Блять, я, сука, аж подохуел. Давай, брат, на связи. На связи, бро. Блядь. Я не задела, меня Ренатка засейвил. Очки, брат, не забудь. Слышь, бро, я тебе купил грязи. Не, знаешь, что самый прикол? Скорее всего, ну, вероятность 99% то, что это тренировочная эвакуация. Давай на связь. Ну, может быть тренировочная, может что-то случится, пожар. Ну, точно это не минирование и так далее. Ну, может пожар быть, но надеюсь... Потому что пиздец. Бля, а я не могу никогда камеру переключить в ОБС на телефонную, сука, никак не могу. Комната злого. Так, вот, у нас подкаст... Можешь. Нет, а как? Врубить камеру. Ты можешь в ту же ссылку зайти в OBS, сделать виртуальную камеру в OBS, а в OBS OBS Ninja добавить камеру телефона. Ебать, брат. Че? Да, я Можно гений, с че? телефона покрутить кази, пока славы нету. Ладно, у нас сегодня подкаст, интересующие какие-то вопросы, темы. Всем здравствуйте. А там сирена перестала или нет? Надеюсь. Да, у Славы пиздец, блядь, дюшник, блядь. Все разбросано. И кто-то ему к нему вламывается, слышишь? Ебать, бандиты! Не, подожди, а что за хуйня? Это он. Ебать, быстро слышишь. Ебать, на Потушили. Беленсиаге двигается. Смотри, салфетки, сука, стоят на столе. Отвечаю, дрочил перед стримом. Да, Блядь, смотри, он бля, просто... буду, нахуй. Блять, он просто вошел в хату посередине, разбулся, оставил ботинки и сел за комп. Пацаны, все нормально, это сверху тоже горят. Реально? Слав, Ну да, не мои как дела главное. вообще, Слав? Да нормально все, брат, вообще все по кайфу. Я спустился, спросил, они говорят, типа, да это сверху этажи. Я такой, да так плохо, пойду обратно стримить. И все. Ой. Бля, ебать, точно, ведь огонь не может распространиться Конечно, вниз, бро. он только может Блядь, вверх. бро, это базовая физика, блядь, ты что, тупой нахуй? Если дом загорел сверху, снизу всем поебать. Камон. Ну, наверное, я не ебу. Брат, Ну, если мне так сверху кажется. горит, может быть обвал, и... Это очень пиздец. Ну, вообще может быть. Да, блядь, я хуй его знаю. Да я шучу, блядь, нихуя там нет. Это, блядь, фейковая хуйня. Это тренировочная эякуляция.